Гражданин Украины выехал из оккупированных территорий в Турцию. Сейчас из Турции хочет ехать э, домой в Украину. И вопрос, э, как быть с документами, потому что из документов только просроченный внутренний украинский паспорт, который, э, ну, с которым в принципе в Украину-то впустят. Но самолеты-то не летают. Ну плюс турецкий пограничный контроль, плюс э, болгарский пограничный контроль. Какое здесь решение? Ну, здесь только один вариант. Оформлять... Э, ну, самое простое, это оформлять белый паспорт, то есть э, документ для возвращения на родину. Он там обычно один, два, три рабочих дня оформляется в любом консульстве, и можно с ним проехать все границы в Украину и уже спокойно делать загран дома. Ну как там уже пассажир оказался в Турции, я думаю понятно. Но не нам его осуждать, вырвался из оккупированных территорий. Но дальше только вот через, потому что уже дальше Болгария не пустит, Турция это выпустит, а Болгария не пустит. Поэтому только белый паспорт либо загран. Ну проще всего белый паспорт и дальше уже в Украине загран. Билеты без предоплаты на сайте Рубиком.